Всем привет! Расскажу историю, как я устранял стук передней подвески примерно в течение 2 лет. Взял машину, там уже передок стучал, надо было много что менять. В общем, много было болячек всяких разных. Поменял шаровые, цилимблоки на рычагах, опорные подшипники, стойки, привод поменял. Все это менялось для того, чтобы устранить стук. Один стук, такой глухой, пластиковый, он стучал, и я не мог его устранить очень долго. Вот практически прошло 2 года, было заменено очень много чего, надо, не надо. Уже рычаги целиком менял, я самое оригинальное ставил. И в итоге уже пришел к выводу, что надо менять уже на оригинальные вещи и практически все подряд, что есть спереди, что касается подвески. Последнее, что когда я вывел этот стук, где он все-таки нашелся, я начал менять опоры стоек. При их замене было видно, что опорные подшипники, шайба пластиковая, которая ложится на чашку, ходит примерно 1,5 мм на этой чашке. Есть выработка. После замены этих подшипников и чашки стук пропал. Его найти было невозможно нигде. Ни на вибростенде, ни в мастерских, кто только с ними смотрел, не мог ничего найти. Рулевую рейку много раз перебирали. Так вот, где эта выработка? Нарисуем стойку, пружина, стойка, чашка вот здесь вот так вот идет у нас стойка крепления. Чашка, которая на пружину крепится, подшипник пластиковый и уже опора на 3 шпильках, которые крепится. Вот этот подшипник я изначально поменял. Ничего не принесло никакого результата. Последний раз я менял опоры вот эти вот, хотя по ним тоже не видно, чтобы какая-то выработка была или еще что-то такое. Но уже придираешься ко всему после того, как весь передок перебрал. Вот на этой чашке, где крепится вот этот подшипник, он по сути должен ложиться плотничком, чтобы никуда не ходил. У него появляется выработка вот здесь вот. И этот подшипник начинает гулять туда-сюда по этой чашке. Зазор небольшой, всего 1,5–2 мм. Но этого хватает. Когда пружина не зажата, на чашку ложишь подшипник и опору и шатаешь вот так вот. Отчетливо видно, как он ходит, и этот самый глухой пластиковый стук идет. Естественно, на автомобилях он гораздо ярче, звонче. После замены вот этих вот вещей, наконец-то я избавился от этого стука. Хотя до этого на пружины также одевал шланги, шума становилось меньше от витков. Много было что сделано, но в итоге, как говорится, самое главное, что стук победил. Я думаю, для кого-то это будет видео полезным, потому что я на него потратил 2 года и, скорее всего, порядка 50 000, чтобы устранить этот стук.